Сьогодні я хочу показати вам архівне відео, яке я зняв в 2015 році, коли ми займалися волонтерством після Революції Гідності, і хотіли, щоб ці зміни були і в нашому селищі. За короткий час ми відродили футбольну команду Маяк, якої раніше не було, і створили футбольний клуб Маяк Савинці. Також зробили ремонт роздягальні своїми силами на суботнику. Ми, ми імені ми, вже не робили, слава Богу. Ми а вони теж ані ще робили. Тому. Ось минулому році ми небайдужі люди в Савинці зібралися тут, організували суботник 12 квітня. І місяць ще рік тому ось роздягальня була наш в такому вигляді, що. Страшно на неї було дивитися. Ми поставили перед собою ціль зробити роздягальню, відновити футбол в Савинцях. Ось через місяць, отут в роздягальні буде створений музей слави патріотів України. Те, що роблять волонтери, те, що два прапори тут будуть висіти, ваші всі експонати з зони АТО. Надеюсь, это, это... Музей принесет подрастающему поколению информационную правильную пользу. То, что вы покажете, вы будете показывать для подрастающих поколений, для детей наших, для внуков ваших. И, и поэтому, поэтому нужно очень правильно это сделать, правильно подвести, но патриотизм, он должен... Ведь везде везде где бы любой заборщик любой шлагбаум он должен быть в национальных э, коло, национальных колярах да, да. <laughs> да. Вот. поэтому это очень правильно очень правильно что создаются даже в маленьких селах в маленьких городах создаются такие вот э, музеи которые прославляют и показывают правильно, как оно было и как оно есть. Когда закончится война? Это главный вопрос, который задают все. Мы, рядовые войны, мы не знаем. Поэтому мы можем только предполагать, предполагать, что лето нам принесет очень жестокие бои. Это мы предполагаем. То, что мы победим, может быть, не физически, а морально мы уже победим. Морально мы уже победили, потому что мы не сломались, не согнулись и не стали на колени перед тем врагом, который спасал против нас. И мы не отдадим свои земли и будем жить в Украине свободнее, даже незалежнее. Твоя мрия? Мрия, чтобы наши хотя бы... Поколение, то, которое мой сын растет, да, ему сейчас 5 лет, чтобы с этого поколения вышел достойный президент, который бы думал не о своем кармане и о своем достатке, и о достатке своего окружения. А думал то, как живут люди в деревнях, живут люди в отдаленных селах в деревнях. Просто чтобы он думал за то, как поднять с колен нашу Украину. Поэтому это моя самая большая мечта. И я, можно сказать, ради этого и пошел на войну, защищая своего сына от той всей беды, которая творится. Сына, ну и эта же цепочка тянется за всю Украину. Поэтому я очень хочу, чтобы хотя бы следующее, либо через одно поколение, Щоб вийшов до політики, які зможуть привести все до кладу. А я думаю, що я ще доживу до того часу, коли я буду жити в тій Україні, яку я хочу бачити. Паси і до зустрічі! слава Україні! Героям слава!